Всем привет! В руках у меня вот такая вот корочка от автомобиля. Радиоуправляемая модель Valtoys A959. Ну, в руках только корочка, потому что корочка на него уже не налазит. Вот это автомобиль. Вы видели на канале, как на нем стерли шестерни. То есть по песку он не любил вообще ездить. В итоге был поставлен металл спуры пиньон. Ну, машинка долго стояла без дела, потому что все-таки 18 масштаб не дает таких удовольствий, как автомобили все-таки побольше. К сожалению, побольше не было, но на 18 масштабе довольно-таки быстро начинает надоедать. Потому что автомобиль все-таки бюджетный, привередлив к покрытию, где на нем гонять. И поездив несколько раз по песку, появились проблемы. Во-первых, это здесь стоят у него не подшипники, а стоят втулки латунные, их надо заменить на подшипники будет. Во-вторых, если вы ставите металлический спур-пиньон, вам надо ставить минимум алюминиевый кардан. Могу сказать, что в дифах грязи не было, там было все отлично, но подшипник на кардане разлетелся. Кардан надо менять на алюминий, чтобы не было люфтов в колесах, надо тоже поставить подшипники, потому что там втулки латунные начинают стираться. И поменял чашки на дифах, поставил их металлические от Valtoys серии B. То есть там стоит более крутой мотор типа, дури побольше в машине, и поэтому они продают на него чашки металлические, и они дешевле, чем от модели A959, не B серии, скажем так, но они взаимозаменяемы. Но так как автомобиль чуть-чуть поднаскучил, и я на него поставил FPV систему. Здесь стоит передатчик старенький, вот у меня такой есть, размером довольно-таки большой. Это баскамовский 200 милливатт, как правило, в воздухе 2 километра дальности, но в принципе плюс-минус, надо посмотреть, как говорят. Была у меня камера такая мини-курсовая, таротовская, кстати, классная камера, в темноте хорошо очень видит, угол обзора достаточно неплохой. Ну, на то время она миниатюрная, и питание у нее универсальное. То есть есть камеры, те, которые питаются там только на 5 вольт, те камеры, которые питаются там уже от 5 там, до 30 сейчас появились. И были в то время, когда все это покупалось, еще камеры чисто на 12 вольт. Это, в принципе, универсальная, она питается как от 2 банок, так и от 3 банок, так и от 4 банок. От 5 не пробовал. Честно говоря, уже не помню там все ее параметры, но камера классная. Автомобиль работает от 2 банок. FPV-система работает от 3 банок, по причине того, что я сюда поставил такую вот фару, которая имеет 2 выключателя, может гореть как 6 диодов, плюс 6 диодов, то есть 12. Светит довольно-таки ярко, ездит очень классно. Сделал сверху вот такую площадочку из пенного ПВХ, и все здесь это замонтировал. То есть видеопередатчик на 5,8 200 милливатт, место под аккумулятор и камеру. Естественно, все это весит довольно-таки увесисто. По квартире гонять не очень интересно, поэтому будем испытывать в закрытой территории. Все это будет под навесом, это будет не улица, это будет складское помещение с идеальным покрытием. Потому что, могу сказать, если вы ставите на автомобиль камеру, она должна крепиться жестко. Либо это должен быть какой-то трехосевой подвес, потому что будут передаваться вибрации, либо какой-то пантил, скажем, поворотный. Но чтобы все это крепилось не к серве, площадки, потому что сервы будут давать вибрацию, правило, это 9-граммовые сервы, это порядка там 150 рублей стоит пантил, но его будет всего колбасить. Естественно, по дороге при езде все это будет вот, не только там вверх-вниз, а вот такой расколбас, как вот эта вот антенна будет. Поэтому лучше закрепить жестко. В общем, получился вот такой автомобиль, мы его испытаем. Вся видеопередача будет вестись на вот такой вот самодельный колхозный мониторчик, сделанный из старого телевизора. Поставлен на писалка и чайник, так что видео будет все просматриваться. И видеоприемник стоит тоже баскамовский, покупался вместе к этому передатчику. Ну, еще года 3, наверное, назад. Прекрасно работает, что одно, что второе, ничего не горит, не греется. Вот такого он у меня плана. Сделана была на него рамка из пенного ПВХ, и все это туда вмонтировано. Почему я поставил сюда этот телек, а не просто монитор? Потому что у него встроенный аккумулятор, это уже избавляет от лишнего, скажем, барахла, которое цеплять. Ну, по монитору я потом расскажу отдельно. В общем, получилась такая конструкция. Еще, для тех, кто как бы еще не совсем понял, что такое FPV и как все это работает, объясняю просто. FPV — это видео от первого лица, когда вы ставите
камеру, передатчик или дополнительный аккумулятор, или оставляете аккумулятор, который у вас стоит на радиоуправляемой модели, который подключается ко всей этой системе, чтобы на монитор или на видеоочки или на шлем получать изображение, как бы вы пилот или водитель. В общем, FPV-система не обязательно должна быть только на квадрике, она может ставиться и на самолет, и на планер без мотора, который с катапульты запускается. Можно, потому что некоторые на больших планерах летают часами, когда ловят потоки воздуха. FPV-система может ставиться на катер, на краулер, на машину, на какой-то гоночный автомобиль. То есть, единственное, вот в чем я здесь допустил ошибку, мне надо камеру было сдвинуть чуть назад, чтобы мне было видно морду автомобиля, колеса, и я смог рассчитать расстояние до объекта. Но, в принципе, я уже привык, и так очень удачно все получилось. Классно ездить, честно говоря, штука прикольная. Гонял по квартире, там под табуретками, по комнате. Дети еще рядом бесились, прыгали. То убегали, то догоняли этот автомобиль. Очень здорово. Но еще могу сказать, при использовании ПВ-системы на автомобиле я бы поставил бы свич, который переключает с пульта камеры. И поставил бы назад парковочную камеру от автомобиля. И было бы гораздо все это реалистичнее. То есть ты едешь вперед, ты смотришь по курсовой, ты едешь назад, ты смотришь в камеру заднего вида и можешь нормально заехать задом, там запарковаться куда-то. Ну, было вообще супер. Но я думаю, в последующем все это решу, все это будет. И управление должно быть, конечно, не таким, как от этого автомобиля, да, а все-таки оно должно быть хотя бы трехканальным и универсальным, потому что здесь стоит приемник-регулятор 2 в 1. Здесь и приемная часть от пультика идет, и регуль на двигатель. При универсальной аппаратуре, где отдельно стоит приемник к пульту, регулятор можно поставить любой, как на коллекторный мотор, так и на бесколлекторный. Кстати, чем отличается коллекторный и бесколлекторный, тоже есть видео на канале, можете посмотреть. Все это будет гораздо интереснее, если будет пульт трехканальный, то как раз можно настроить кнопку, чтобы она переключала камеры. Тогда вообще все будет супер. Едешь вперед, смотришь по курсовой, едешь назад, смотришь по камере для парковки, скажем так. И еще у меня вот пришла такая посылочка. Для сравнения могу показать, как выглядят сейчас видеопередатчики, притом гораздо большей мощности. Чайновский видеопередатчик, у него уже мощность не 200, а 600 милливатт, и он уже выглядит немного иначе. Вот можете сравнить. Здесь идет размер радиатора, только вот такого размера. Здесь уже весь видеопередатчик. Притом мощность в 3 раза больше, и каналов здесь всего 8, здесь уже 40. Это прошло 2,5-3 года. Продукция немного изменилась. Спасибо всем за просмотр. Ставим лайк. Видео по покатухам будет. Всем пока.